Добрый день, дорогие друзья! Сдаем наш очередной шедевральный камин. На втором этаже идет подобного же рода труба. Значит, из плюсов здесь это именно классика, то есть нету дымоходов, это именно в классическом смысле. Камин просто оборудован дверью, но его можно топить и открыв эту дверь. Вот таким образом. Почему я рекомендую именно с дверью? Потому что если нужно куда-то отойти, то нет опасности возгорания и пожара. Соответственно, а можно и вот так вот, пожалуйста, пользоваться. Это первая протопочка. Опять же, дверь рекомендую брать со шторками. В идеале, если будут и снизу, и сверху шторки. Нижние шторки, они вот, как вы видите, вот я сейчас открыл, дают большую тягу на растоп, а верхние шторки, они как бы обдувают стекло, вот, и оно меньше коптится. Ну, собственно говоря, вот первая растопка, мы видим, что она совершенно никак не закоптилась, все у нас прекрасно работает. Ну, горит уже где-то, наверное, минут 20-30. Вот здесь у нас поворотная задвижка. Здесь такая большая приличная полочка. Высота от пола будет где-то около 1,5 метров. В принципе, конечно, теоретически можно делать и ниже, но не нужно. Не нужно, потому что чем плавнее идет внутренность, тем лучше для дыма. Так, а это у нас от этого самого камина труба. Кирпич ручной формовки. Это такой кирпич, который реально подходит под любой дизайн. Вот все, что угодно можно здесь сделать. Абсолютно любой дизайн. И это всегда будет смотреться великолепно. Это второй этаж. То есть дом, в принципе, строится. Что правильно. Лучше всего, когда камины, печи и прочее делается на стадии строительства дома. Так что, если вы хотите себе качественные вещи, которые не требуют ремонта там, через год, через 2, через 10 лет, обращайтесь к специалистам. Всего вам доброго, ставьте лайки и звоните прямо сейчас, если вам нужна хорошая вещь. Всего вам доброго.